А это что за такие? Что это у нас тут такое? Это у нас зелень под снегом всю зиму. Класс. Блендерин, зеленые коктейльчики, хлорофильчик. Вон она, красавица. Всю зиму стоит. Красота. Вообще природный холодильник. Рефрижерейтор такой. Идея. Идея пришла года 3 назад. Раньше не приходила. Зелень покупали зимой. А сейчас вот она. Всю зиму. Петрушечка, сельдерейчик. Устойчивые. Морозоустойчивые. Классные.